Сегодня, 20 июня, в День памяти жертв геноцида в Южной Осетии, по непреложной традиции возложили цветы к мемориалу на Згудерском кладбище, где покоятся 13 коммунаров, расстрелянных меньшевистским правительством Грузии в 1920 году. История расстрела 13 коммунаров – еще один жестокий эпизод геноцида осетинского народа со стороны Грузии. В 1920 году, 20 июня, участников движения за независимость Южной Осетии грузинские каратели содержали в подвале дома в старой части города. В 3 часа ночи 20 июня их вывели на расстрел к востоку от Схинвала. Пережитые в 1920 году и в последующие годы трагедии не сломили народ Южной Осетии. Мы стойко перенесли невзгоды, одержали победу, возродив аланскую государственность спустя более 700 лет при всемирной поддержке стратегического союзника и друга Российской Федерации, отметил в своем выступлении в 104-ю годовщину геноцида осетин президент республики Алан Гагоев. Жертвами этого геноцида, подготовленного и осуществленного по указанию и под непосредственным руководством официальных грузинских властей, стали десятки тысяч осетин, большая часть которых – дети, женщины, старики. От рук грузинских карателей погибла третья часть осетинского населения Южной Осетии. Это было целенаправленное и планомерное уничтожение целого народа на своей родной земле, исключительно по этническому признаку. Невинных людей убивали только за то, что они были осетинами. Выжившие осетины по плану, разработанному грузинским правительством, были депортированы, а Южная Осетия полностью разграблена. Между тем, в Южной Осетии ни у кого и никогда не было иллюзий в оценке тех трагических событий. Осетинский народ всегда помнит и никогда не забудет, что в стремлении уничтожить осетин грузинские общественные и политические деятели и в 1920 году, и в последующем всегда проявляли редкое единодушие, вне зависимости от политических убеждений и партийной принадлежности. По сей день грузинские власти не только отказываются признать вину страны за геноцид осетин, но и прилагают громадные усилия, чтобы не допустить распространения в мире правды о преступлениях против человечности, совершенных в Грузии в ходе трагических событий 1920 года. Сегодня Республика Южная Осетия с уверенностью смотрит в будущее, но времени невозможно притупить историческую боль в сердце народа. Мы будем делать все от нас зависящее, чтобы как можно больше людей в мире узнали правду о трагических событиях 1920 года, чтобы добиться признания осуществленных Грузией против южных осетин геноцидальных событий международным сообществом, заявил президент Южной Осетии. Анжела Кокоева, Альдина Чихоева, Сармат Кузитаев, Вера Цхавребова. Информационный выпуск сегодня.